Кашель – это симптом. Нужно лечить причину. Здравствуйте, я врач-пульмонолог Жанар Заркумовна. Кашель – это защитный рефлекс организма, направленный на очищение дыхательных путей. Однако, если кашель становится затяжным, он требует клинической оценки, поскольку является симптомом, а не самостоятельным заболеванием. Более частые причины кашля могут быть постназальный затек, гастроэзофагальная рефлюксная болезнь, болезни легких, а также нейрогенный кашель. Важно понимать, что в большинстве случаев кашель имеет вирусную или неинфекционную природу. Антибактериальная терапия только показана при подтвержденной бактериальной инфекции. Необоснованный прием антибактериальной терапии приводит к формированию устойчивых штаммов, а также неэффективность лечения и повышению риска осложнений. Если кашель длится более 8 недель, а также сопровождается одышкой, кровохарканьем, потерей массы тела, лихорадкой, нужно будет обратиться к врачу для консультации и определения дальнейшей тактики.